Итак, добрый день. Сегодня я в полный рост, как говорится, без электроники практически. Единственное, что замаркерили с диппером, пробили дно. Нашел я бровочку. Здесь очень близкая дистанция ловли. Сейчас стартовый закорм и начинаем. Я нахожусь в Риге. Речка, название не помню, я скажу. Это, в принципе, в черте города. И по дипперу потом там будет карта, геолокация. То есть, видите, даже карта глубин есть. Может, кому-то это будет полезно. Начинаем стартовый закорм. По прикормке, если будет интересно, я расскажу в комментариях, спрашивайте, чем кормился. Помимо всего прочего, еще сделал собственную прикормку. Пока она ждет своего часа, попробую на традиционную. Нет, я еще подкормлюсь своей прикормкой. Если она начнет работать, расскажу рецепт, поделюсь, так сказать, рецептами своего рыбацкого счастья. Если будет чем делиться. Вот я наметил в лесопосадке прогалину, как раз туда будем кидаться. Дистанция на клипсе уже. Глубина тут порядка 5,7 метра. Температура воды 4 градуса. Моторика немножко плохая, потому что в связи с войной мало очень ездил на рыбалке. И еще, как говорится, не вошел в ритм рыбацкий. Но постараюсь делать это почаще. Радовать вас новыми видео. Ловить планирую сегодня на опарыш. Также вы, наверное, заметили, уже там есть в кадре бандюэлька. Буду пробовать еще с подсадкой комбинировать опарыш и кукурузка. Ну, хочу по весне, надеюсь, что будет плотва. На 47 падает кормушка. Пока животинку я не добавлял. Прикормку. Потом в процессе, уже когда начнем ловить с наживкой, буду потихонечку добавлять. Но сначала нет. Кормушка 60 грамм, при том это не обусловлено вообще ничем. Просто какая у меня там подвернулась под руку, такую я одел. Она не сильно легкая, не сильно тяжелая. Течения особого нет, если честно. Я думаю, достаточно. Можно уже одевать опарыша и забрасывать. Сильно темповую ловлю я не буду делать. Буду перед забросами, между забросами где-то порядка 5 минут по первому времени выдерживать. Там посмотрим уже по ситуации, по поведению рыбы. Потуже набил кормушечку. Вот наши опарыши отличнейшие. Вон они активные. Одену парочку.
Один одену носочком. Надеюсь, будет сейчас видно. Вот таким вот образом. И одного подсадим сюда вот так вот. Они уже начинают дружно разбегаться, поэтому мы посадим их в ведро. И раз уже один выбежал, оденем еще один. Так, ну с Богом, как говорится. Сейчас выберу слабину. Все чудесно, будем ждать поклевку. Что, добавил немножко животинки, вот второй заброс. Пока тишина, как говорится. Вот наш счетчик показывает, я надеюсь, вам видно пока нолик, но надеюсь очень, что мы от нуля уйдем. Проглядывать начало солнышко, погода прекрасная, хотя облачность, но вот как раз выглянуло немножко солнышко. Тишина, птички поют, хотя здесь недалеко вот дорога, слышен шум машин, плеск реки. Что может быть еще лучше? Отрешиться от всяких забот, от суеты, своего рода медитация. Мне нравится. Ну, а будет рыба, будет еще лучше, будет еще больше нравиться. Здрасте. Здрасте. Ну что, есть что? Это только вот заброс, второй заброс. На донку? На фидер. Какая фидер это сейчас по-американски или по какому? Донка есть донка. Монтаж немножко другой. Ну я понял. Слушай, а вот здесь вот говорят на прудах карась есть, да? Не знаю. Я здесь был в прошлом году, еще забора не было. Вот там, говорят, пруды эти караси там есть. Я карася не очень. Я больше там вот плотвичка такое. Тут ничего нет. Не, я здесь был в прошлом году, лящика взял. И сейчас вот и холодом пробивался. Есть рыбка. Есть рыба, да? Ну не прямо не стаи, но одиночные есть. А далеко от берега или нет? Нет, ну метров... Илона, вот от меня, где там лежал дикий? А что за рыба, крупная или нет? Значит, ну по размеру не мелочь. Да, Вот. А в прошлом году вот так вот где-то. я понял. Да, здесь получается идет скос. И потом где-то 5,60, 5,70 просто ровно. А это у вас вот показывает, да? Но это я записываю, но сейчас не записываю. Не, и холод, вон пока. Холод вон там. А, это закидывать надо. Да? Закидываешь, а на телефоне смотришь. Там все дно. А он на со дна или на полводы? Не, он идет по воде, а рыба по воде стояла по дну. Одну, да? По дну. Вот мужик там сидит на донке тоже на фидер. 2 ершей поймал, один тут такой хороший, и все, говорит. Ну я здесь в прошлом году взял ящика такого, ну, до килошного. Ну, это в прошлом году, а О. вот именно в этом. Но сейчас вот я вот когда дипером бросался, как раз под бровкой, вот свал, и где-то метр полтора от свала, там как бы такой бровки ярко выраженной нету, ходит рыбка. Вот. Но я сейчас закормился, надо подождать. Подождать, чтобы она подошла, почувствовала запахи все. Значит, ну, может, вода еще мутноватная. Это такая она ржавая какая-то здесь все время. Я вот был это самое, где островной мост там в Риге. На зимнюю с мостиков пробовал. 2-3 дня, вот когда дождь шел, да? А, Я перемог как черт. 13 поклевок было, но на зимнюю там высоко поднимали.
8 профукал, 5 поймал. 2 окунька таких небольших и 3 плотвички. И поверху уклейка. Я так понял, уклейка орудует. Здесь, похоже, я не вижу уклейки. Здесь нету. А там вот такие, ну, идут как от лодки. Так прямо Где поверх. здесь крепость? Крепость. Там Да, дальше. по дороге. Вот крепость, крепость. Там. Вот, наверное, вот там, вот где, да, там. Да? Там можно пройти, посмотреть. Ну вот женщина сказала, ходила, что там в субботу-воскресенье пускают в крепость, и там ловят она карасиков И линь. и линь. В этом году. Вот сейчас она была. А там пускают, да? Она сказала, только по субботам, по воскресеньям. А здесь вот где пруды. Нет, она именно сказала, где крепость, поэтому я и не спрашиваю, где же крепость. Так подожди, возле самой крепости или напротив крепости? Нет, она сказала, возле самой крепости, там... А где ж там рвы эти, что там, есть рыба? Нет, ну вот они идут где-то, вот здесь я шел, такие длинные. Ну какая разница? Он же один. Черт. Но они же там не платные. Она сказала, что в субботу-воскресенье можно зайти и попроситься, и тебя пускают. И не надо И платить. не надо платить. Вот что она Там сказала. дом стоит, я Возле вижу. крепости, как она сказала. И там карась и ленек берет, да? Но не крупные. Ну, она сказала, хороший, все, что она сказала. Вот они ходили. И к ней надо подойти, спросить у нее разрешение. Или как? Нет, она сказала, там есть ребята, которые работают, ну, при крепости. А, даже ребята там работают. Да, там кто-то работает, и ты приходишь, там она говорит, заходишь и нормально. Ну, вот это она сказала, вот, ну, приходила сейчас. Это значит, надо переходить на ту. А я же не знаю, да, я же Я спрашиваю. так понял, был. Нет, спасибо за информацию. А я думал, вот здесь вот как-то он идет длинный. Вот где-то, мы шли вот там, и вот он идет такой длинный, вот такой. И там есть мостик, я знаю, на ту сторону переходишь, там на правой стороне, я знаю, как давно я был, дом такой есть, частный дом там. Черт его знает. Ну, а что, она сказала, прямо рядом, вот, где крепость, заходите туда. И в этом году ловили. Вот и сейчас ловить. Ну, я знаю, я у хозяина был, вот карась уже вот такой вот берет, вот. А вы на что ловите? А я на поплавочный, они любители. Не, а на крючок что? А я белого. У меня есть перловка. То я на опарыша. Что-то оно... Ну вот я тоже. А мужик, вот, который поймал 2 ершей, у него креветка с красным. О, 2 ершей. Но он местный сказал. До этого ничего не это было. же не обсасывает. Берет что-то, да? Нет, не. Даже не... Ну вот, а рыбу показывает, да? Да. Что не хочет. 2 проплыли, потом мы опять закинули. 1 плыла, потом опять 2 проплыли. Экран показывает не то, что точечные, Ну, я когда понял. они мелкие, а это именно рисует прям рыбка. Знаешь? Я живу в Балышах, там есть озеро такое, да? И самое интересное, по первому льду хороший окунь берет, а потом уже не берет. Вот раз так у мужиков на руке, да, и там раз, окунь идет, нету его, да? Вот мормышка, раз, нету его. Идет, ты понимаешь, раз думаешь, сейчас возьмем, он раз и вниз, собака пошел. Такое, ну, вот так в этой рыбалка это дело так. Ну понятно, спасибо за информацию. Тогда Пробую на кукурузу. говорите, там можно пройти и Да. спросить. Там люди, а что они по выходным там работают? Ну да, и пускают только по выходным. Вот чудо. Ну, наверное, в рабочем. Платить. Вообще сейчас должна идти плотва, тарань. Латва, Вимпа сейчас, говорит, уже ловит. Но я не знаю, как на Булюпы. Я хотел поехать в Акарбули. Но мы как на автобусе, мы как посмотрели, я смотрю, там поехали туда дальше, зашли в магазин, взяли 36-й, пришли туда, смотрю, идет 36-й, написано Имонта. Как Имонта? В Акарбули должно быть написано. Пока там такие вот, которые идут туда. А есть где 3 делают. И туда едешь, потом не приедешь обратно. А потом этот местный мужик сказал, в час 1 автобус. Ну, Мы были, когда в прошлом году, я ловил вот тут, вот, не доходя этой буны. Но там можно было стоять. Сейчас там сейчас вода стала падать. А когда мы пришли, вода здесь была. Я вот нашел место, думаю, Здесь место хорошее, вот, а место хорошее за то, что там, где вот эти вот хорошие, туда дальше. Ну, видишь, рыбу показывают. Может, она мутная вода, может, или она не...
А ну, когда она 4 градуса вода, она Да, вода холодная. Вода холодная. показывает температуру. А, да. А зимой, видишь, зимой совсем другой. Ну там на мормышку. Может, надо мормышку привязывать? Черт У его меня знает. есть знакомый, он джиголовку берет. Джиголовку ловит так. Ходит по камышам, так он дрочит. Тянет. Так. Сколько я пробовал, тянет. Вот, Ну пробовал. это надо уметь, я видел. Вот на кончике удочки, вот кивок поставлен, и сидят, да, и вот да. так вот, да, далеко. У меня вот знакомый, там он, у него своя фирма, он с этими птицами занимается. Он спортом занимается, по картам. Они в Литву ездили, вот таких карт. Знакомого был, у него пруды карася уже ловил. Карась, вот будешь тоже говорить. Да, карась просил. Ладно, спасибо. Спасибо. Я вот так. Неуверенные какие-то поклевочки идут. Зятя обучаю рыбалке. Он все хочет научиться. Ну и поэтому так. Это дело надо обмыть. Это, скорее всего, какая-то мелочь. Ребонькой. Что ему? Это надо ему привязать. Так, ну надо не показать, как. расслабляться. В прошлом Надо году продолжать начал кормить. учиться, я уже забыл. Я говорю, учись. Я не вечный. Места рыбные покажу. Ладно. Пару поклевок было. Да. На парик. Вот. И я прокидался еще дипером. 1-1,5 от точки. Там 2-3 рыбки ходит. То есть потихонечку она собирается. То есть надо, ну это как карповая тема. Сутки кормим, сутки ловим. Ну, там я подъехал, там где двое сидят. А это не этот самый? Да. Ну, Здесь просто было 2 мужика, они ушли куда-то туда. ну, они там были, когда я уехал. А, Нет, вот потому где? что я не знаю, но один второй ученик его. Ага. Даже еще стоит лед, да? Да. Да и в крепости там никто не гуляет. Только двое пошли. Ага. Не везде она там и есть. Что сторожилы они ходят. Я когда-то ловил здесь в детстве ходил, а потом уже забросил этих карасей. Никто не ездил. Да нет, я карася тоже не очень люблю ловить. Меня жена любит, но хорошего вина. А карася нет. То, что жир-то отходит. Ага. Жир у него хороший. Ради этого. Я как-то поехал на Платник и приехал и заехал с другой стороны. Там было хорошее место, а они там стали кормить рыбу. И при мне грузовик он зерновых высыпал туда. Я думаю, ну что мне сейчас со своим ведром прикормки туда ехать? И я развернулся, поехал дальше. Тоже платничек. Это бывший карьер. Потом там техника даже утоплена. То есть они там что-то рыли, дорылись до того, что пошла вода и затопила. Там сомы огромные, туда эти дайверы ездят. Да. Там самы, он говорит, я туда заплыл, вот увидел их, мне страшно стало, я развернул, что он говорит, меня съест. Глазом не моргнет. Я попробовал на карпа. А получается, надо было другое место занять, потому что резко обрыв, скалы и срезает просто все. Я думаю, да ну его нафиг. Я себе мясо пожарил. Так пройдет рыбалка. А поехал с товарищем. Он всю ночь сидел на поплывок, а там мелкого карася просто море. И он наловил его, вот эти большие ведра такие из-под краски есть. Там 20 литров, 24. Я говорю, а вот такие вот. Притом я кидал на бойлики небольшие. У меня вот эти караси, как оно помещалось ему в рот, я не знаю, он заглатывал эти бойлы. Я достаю, я достать не могу. Ну да, да. Вот.
То есть их там просто, ну, за счет того, что много очень, они крупные не вырастают. И он этих, я говорю, а что ты будешь с ними делать? Я не знаю. Выезжаем, там хозяин, я говорю, что? Он говорит, давайте я собакам отдам. Я говорю, ну, хоть куда-то пойдем. И он говорит, я так еще не видел, чтобы ночью так карась. Говорит, я так на поплавке отвязался. Я говорю, не, это не моя Нет, рыбалка. карась ночью, линька раз ночью это клюет. Но она не во всех водоемах тоже, конечно. Здесь же тоже было по-другому раньше. Где-то даже с тех времен, где ходил сюда. И такие езди были, вот буквально вот на этом углу. Угол как раз. Ага. Вот это вот часть и езди были. В апреле месяце. А что еще люди ловили на ближней стороне берега? Богатая была. У нас родственник, Наверное, угря в основном. вот, он говорит, что они с женой где-то поехали. Ну, тоже здесь, говорит, притом, говорит, он такой вообще не профессиональный рыбак, так. Там пару каких-то у него этих телескопов есть. И говорит, что поймал большую очень рыбу эту. Его, говорит, мы отпустили, потому что нельзя, нет лицензии. Говорит, а все эти профи стоят, и говорит, у них Это ничего. смотря где. Лицензия одно, а есть вот места, где лицензия не нужна, но важна рыба сама. Брезанная, то ее можно брать. А, с повлечком этим, да? Да, да. Это, Ну, это которые искусственное, они да. выпускали, Да, они да, да. буквально вот здесь даже выпускали. Вот в этом районе их выпускали, куда приезжали. Ну, в Питере тоже так, кстати. Там тоже, если обрезанная, то можно, а эту дикую нельзя брать. В Питере мне не удалось вырубать, потому что у меня там и родня, где-то и учился я там же. В этом на педагогическом. Сейчас он по-другому, Петровский сейчас называется. Ну, это суть в том, что там не рыбачат. Там ничего. Когда ушла назад вернулся, здесь уже... Ну, там рыбачат как? Там катер и троллингом, Ну, здесь так же самое кажется они. да. То же самое. Нацепил там он удочки, у него эти отводы, там всего этого на тысячи. И так же самое и стоят и холоты, и видео, и стоит оборудование. Кстати, это неинтересно. Это уже, как говорится, Более промысловые, да. ты уже отвлечен. Ты уже не месячный. Вот как здесь. Вот это вот интересно. Пусть она не клюет. Это интересно. Ну, уже 2 поклевки Ну, было. ты такие надежные чик-чик. Одна чик-чик-чик, ну, это видно какая-то мелочь, там что-то дзёбала. А одна была, я уже тянул, и здесь бровка, она уперлась. А я сильно засекать не хотел, ну так дернул, крючки новые, овнеровские, то есть я думал, что засек. И она прямо сошла вот здесь под берегом. Я не хотел форсировать, я так тихонечко подсек и Ну, тянул. сама поклевка была уже... Да, да, оно загнуло хорошо там. Ну, это, возможно, и вимба, потому что она начинает здесь. А вимба же лучше, наверное, все-таки на червячка или нет? И креветка, и червячок сейчас, и на сало ловит даже. Ну а парыш это не ее. Ну, почему? Ее? Да, другие, мы на Мемело ездили, там только местные, только на опарыш. Мы с креветками с этими приезжаем. Нет, не надо. Делает и все, и больше ничего. Вот как на двине, потом начнет она заход. Сначала заход с двины она начинает. Она когда-то по леву заходила в устье там, да? Ага. Ну там сейчас устье стало. Устье всего вот такой вот. Шире нет. Угу. Где вода. Дальше там плесы такие уже. Уже песок, как маленькая вода. Там с той стороны, где Юрмала, там уже Ага. пойдет. Ну сейчас побольше она. И ее мало, движение сильное, она там не идет. Раньше заходила. А сейчас первая пойдет рыба с длины сюда. Вот сюда на Буду попадет и пойдет потом за Ивелу. Я тоже вот, я говорю, вчера съездил туда на разведку, посидел, ну нет, действительно, ничего. Но это тоже фортуна. В том году я 6 раз ездил, 0. А мужик поехал после меня на следующий день, 3 в том же самом месте. И все, ой, сик пошел, опять толпа налетела, и все опять пустые. И потом уже в мае, вот майские праздники, вот май, вот первые числа, и начинается там ход вимбы.
отмеренный ход лимбы, там и вот так. Но она, как говорится, от такой до такой. А брать 5 штук, немножко не тарит. Я ее только вот вялю. Делаю, потрошу, промываю, чищу голову нафиг, раскладываю ее так. Да, подвялить то, что И надо. потом ее подвялил, она такая, как балычок получается. Да, Всё. да. Самый идеальный с нее. Что-то котлеты, да котлеты лучше с леща делать. Той же самой плотвы. Да. А это Плотва самое. это исключительные котлеты. Толстолобик здесь водится? Водится, но не здесь. Там эти самые частные пруды. Там, Ну, это понятно, на платниках, только да. там есть, да, где-то он за это самое, запустили его человек. Зато вот в Двине, скажем, вот туда, повыше, вот, после ГЭСа, до Рижской ГЭС, туда, Угу. там запустили изоситровую, я не знаю, как она называется, порода этой изоситровой. Но доставали небольших такие двушки, трёшки таких уже. Угу. Это было 10 лет назад, больше даже. Не знаю, как она там расплодилась. Но там сейчас плохо все построили, очень много частного сектора. Подъездов практически мало. Мало, все вытесняет. Ну, как вот здесь взяли и вытеснили. Да, да, бах и заборчик. Я вот в начале, где вот они построили, как типа, Яхкуба или что-нибудь там как построили, да, еще в прошлом году был там. И вот апрель месяц здесь можно ловить маленькую картину, да. И там Я извиняюсь. Зимба и очень, я скажу, по местным меркам крупный йорк. Угу. То есть я специально ездил вечером на ерша. Килограмма 1,5 до 2 можно было поймать. Вкусные. Я ёршика здесь в прошлом году поймал. Ну, Не. Вот он сейчас начнет, можно, конечно, туда пройти и ну, просто это ноги бить туда, пришел сюда, приехал, и опять туда едет. Там, как с моста спустились, завернули туда. Только кто здесь за место появится, а запрет вот тут больше канал, тут закрыли уже 1 марта. Они на 2 месяца закрывают, март, апрель. А в мае открывают. А его не открывают за то, что Гулюпа закрыта май месяц. Ага. С автоматом идет. Я вчера в Салма брал эту лицензию на 3 месяца. И говорю, когда запрет тут? Он говорит, нет никакого запрета. Нет, как- Вот. Я говорю, а когда начинается, что? Вообще у нас нет запретов. Вот Да. на Двине, скажем, да, на Двине, скажем, вот, вот эта высоковольтка, ну, я не знаю, она из высоковольтка шла с той стороны, и сюда, на 150 станцию. Ну, это район, это газа, если оттуда с центра ехать, переезжаешь по реки, Угу. то переезжаешь, а дальше туда, к центру, все там открыто, там круглосуточно. А вот это озеро, что там возле Мэйжи парка, там что-то есть вообще? Парком, конечно, там где это самый Т2, там где теплый канал, там круглый год ловили кашу, Да. как-то не знаю. Ну там озеро все своеобразное, на озере, во-первых, рыба привередливая, как вот здесь карьер у нас глубокий, знаете? Не. Ну это недалеко отсюда. Здесь можно просто забить Болдырайский карьер и туда подъедешь. Сейчас там более-менее насыпали эту, плотнили дорогу, вот. И там еще копали, специально брали песок из силикатного завода, был кирпичный завод. Давно, я там. Так вот там он, длинный. Да? Пока не рубовый. Светлый. Отдыхают. Как более-менее так. Да, мне рассказывали про карьер этот. Там лещи.
килограмм. То есть можно поехать туда тоже Там попробовать. карась появился. Первый там появился карась, его занесли. Ну, карась, мне кажется, везде есть. Что? Вот вкус карася в той воде и вкус карася, скажем, в воздухе. Здесь на этом острове здесь природе. Ага. Это остров любви, да? Да, да, это ну, стало. Там я тоже зимой отдыхали все время, а вот ходили сюда. Вот. И там тоже, но они соединяются все между собой вот этой булькой, да, потому что там лучше, но это булькой. Здесь соединяются, с каналом соединяются из одного озера. Это вот такое топка. И одно еще малое, глубокое там длиной, вот, потом все столько. Здесь вот буквально за кораблем, там дальше вот. Там линейки России, уголь, там прямо. Вот я в основном сейчас перебазировался, что вот окунь, и не щука, окунь, судак, уголь. Я считаю, вот с нуком идем нам, это обещал. А так только хищник. Я на хищника тоже ходил, но у меня как бы... Лимба, да, лимба это тоже сезон, она раз и приходит. Ну да, она же заходит, выходит. А окуня вот и всю рыбу, вот сначала с лодки, потом лодку забросил, за 2 года ходил. Только с берега. И вот места достаточно вечером выйти, так, поймать, скажем, ну не норму судаков, ну 2-3. Такие от килограмма до около 200-1,5. Ну, это приличный, хороший В судачки. том году там крышечка один был. Только на дон. Угу. На донку 2 крючка обыкновенно. И просто живец надо или крышечку что? туда закинуть. Живец или нет? Клейка чистится, снимается филе, и филе вот так. Ага, я понял. Только на это. Вот мне подсказали, вот в этом. Я плевал на все эти хвосты, какие-то там эти рыбки. У меня 100%, а у них, допустим, 70. Ну, это просто интересней, скажем Но так. она больше интересует, она мягкая. И угорь тут хватит. Если не сюда, то угорь. Не угорь, как окунь. Не окунь, он сейчас на линь пропал. Камбала заходит даже и Ага. тогда. По осени. Вот год был исключительный. Игра не очень много, но частота очень. Что-то такое. Еле-еле там, еле-еле. Это какая-то... Так сильно не вымывается, да, пока? Вообще, я вот сюда бросил ради интереса. Течения нету. Не, ну он сам по себе там. Холодная вода. Да. Это какая-то там, как вообще, как улитки. О! О! Я такой, как понимаю, Ну да. Вот она. Первая рыба огромная. Нет. Есть. Есть. Что ж ты так заглотила его, дурочка? Да. Там О, сейчас я скажу точно, я не помню там. Это синие овнеровские я беру вот по весне. по поводу вот этого темной рыбы, когда она начинает сливать, скажем, дверь, 12. и 12. в основном пользуюсь я все это
чисто карася. А, да, работает, нефиг делать. Ты сидел рядом со мной на эту корму. Не, эта вещь старая, проверенная и работает. Единственное, вот, когда плотва начала кормить, я выпустил кормить. Как-то на стандартную ловлю. Я больше 10-го вообще не одеваю. Вот она, я как ее не стал переделывать, это катить. А, Какой-то там блочек даже есть. Да. Даже без всякого. да, да. Вот, счетчик рыбы сейчас надо уже щелкнуть. Одна есть. Рыба стоит на точке. У меня здесь уже такой вот могучий пучок опарыша, перед которым никто не устоит. Я думаю, главное, что рыба подошла и уже стоит на точке. Это самое главное, потому что я поменял поводок, сделал коротенький. Думал, что на длинный просто течение слабое, я не вижу поклевок. Радует то, что уже начались поклевки. То есть мы выждали все-таки свою рыбку, она уже подошла на точку. Это хорошо, просто я же говорил, что практически полгода, год я не рыбачил. Уже рука сбилась, надо скиллы восстанавливать рыбацкие. Потому что забросить в одну точку, получается по дуге у меня размазано, клипса забита. А уже вроде и прицел, ну, 1,5 метра в сторону от точки я ухожу, то есть немножко она размазана, поэтому четкого, как говорится, фидерного пулемета не получается пока месть. Но все нарабатывается, руки помнят, просто нужна практика. В рыбалке нужна практика, нужно часто ездить, рыбачить. И, естественно, тогда рыбацкое счастье нам улыбнется. Ну, до следующего включения уже вот будет поклевка, постараюсь включиться. Ну что, вот выглянуло солнышко вновь. А у нас пока на счетчике, сейчас посмотрим, сколько же у нас рыб на счетчике. Как вы думаете, пишите в комментариях. Вот, одна рыбка. Пока все тихо. Была одна рыбка. Сейчас я сменил поводок, сменил крючок. Но пока тихо, рыбы нет. Диппер уже не бросал. Но надежда нас не оставляет. Продолжаю бороться. Вот видите, прикормочка. Такая она очень слабо увлажненная. С животинкой, то есть там опарик есть. Местные рыбаки называют его белый. Но судя по размеру той рыбки, что была, я взял чуть побольше крючок, потому что совсем она уж мелкая была.
Нам хочется рыбку все-таки поаппетитней, покрупней. Желательно, конечно, лещару какого-то. Ну, я думаю, что если мы заказали лещару, то сейчас он и появится. Время обед. Природа красивая. Вот напротив нас находится место, как раз вы его сейчас видите на камере, называется Остров Любви. В былые времена молодые пары сюда приезжали на лодочках, ну, по любовным делам, по всей видимости, раз так назвали остров. Лебеди плавают. Красота. Облачность самая шмина есть переменная. То есть то солнышко, то тучки. Даже там пару секунд шел дождик, но по прогнозам дождь не обещали. Пока прогнозы сбываются. Хотя для местного климата это вообще не факт. Ветерок. Я думал, подергунчики. Это ветерок. Сейчас я снял клипсу и пробую таким поисковым методом чуть-чуть расширить радиус. Сейчас сделаю там 4-5 забросов на дальнюю дистанцию и потом подвинусь поближе под край бровки и уже останусь там, буду ловить на сверхблизкой дистанции, скажем так. Что я ловил где-то метра, наверное, 2,5 от бровки. Сейчас мне хочется чуть дальше я пойду и потом чуть ближе. Все-таки хочется разгадать. Рыбаки, которые были здесь, все собрались, ушли. Один ушел просто молча, вторые ушли раньше. Пошли здесь возле крепости есть озеро. Ну там тоже тишина, хотя это какой-то мужик споймал щуку килограмма на 1,5. Ну, у нас сейчас помирная сессия, поэтому это не наши варианты. Уже вот приехали. Так сказать, отработаем это место, по крайней мере, на сегодня. Посмотрим, как оно все будет. Ну что, можно сказать, задача выполнена. Бог любит троицу. Вот она, третья рыба наша. Чтобы не сбиться со счета, щелкнем счетчик рыбы. Сейчас попробуем ее спасти. Но, конечно, она так глубоко заглотилась, что я в этом не уверен. В удаче этого мероприятия. Такой, конечно, он самый дешевенький я купил. И, отлично. Беги. Сейчас попробуем использовать вместо насадки одну интересную вещь. Сейчас посмотрите. Посмотрим, что оно нам покажет. Эти пожеванные парики мы убираем. Подсадим одного свежачка. И вот такой вот вспененный хлебушек. Это в Украине делают хлебцы.
Я ел, крошка упала. Она вроде попкорна. Какое-то время, думаю, будет держать на плаву крючок. Может быть, что-то с этого выйдет интересное. Сейчас посмотрим. Далековато я забросил. Есть третья рыбка у нас. Одел я спортивный крючочек. Сейчас покажу какой. С поводочком продается. Вот, ну, конечно, мелочь на него ловится. 14 номер. Вот они овна. 0,10 миллиметров леска. Но даже этот кончик, у меня есть, конечно, более чувствительный, но смысла менять я не вижу, потому что я этих поклевок даже не замечаю здесь. На такую рыбку, это рыба на пикер ловить. Ну, хоть веселее как-то и, сказать так, для контента, чтобы было, что показать вам, дорогие зрители. Конечно, я думал, этот фильм получится более зрелищным, но, как мы видим, ну, ни у одного меня, вот здесь тоже рядом мужички ловят. У них тишина, диппер тоже показывает. Еле-еле вот на флешере видно вот малюсенькие такие точечки. Даже вот у меня стоит опция отображать рыбу, он не отображает ее, потому что рыбой назвать это сложно. Ну, мы едем не за рыбалкой, не за рыбой, скажем так, больше за эмоциями. Поэтому эмоции положительные получаем. Душа радуется. Конечно, боль это не отпускает, она всегда с нами до нашей победы, но как-то отвлечься получается от мыслей всех. А природа здесь великолепная. Здесь очень хорошая природа. Правда, скажу вам честно, вот этот вот участочек, где мы ловили и в прошлом году, я, может, маленькую вставочку сделаю, и в этом году очень прилично загажен. Я не знаю, это уже после того, как забор поставили, или после того, как мы были, было так более-менее чисто, пустые бутылки. В общем, сделали свалку. Я не понимаю, ну, выпил ты, так возьми ее, выброси, господи, ну это же так легко. Но это все еще наследие совдепи этой проклятой. И не знаю, сколько должно быть поколений смениться, чтобы у человека в голове переключилось это, что за собой нужно убрать, и за чужими убирать нужно. То есть берегите природу, соблюдайте чистоту, убирайте за собой и убирайте чужой мусор, если есть такая возможность. Это все планета, на которой мы живем. Правда, странно, что на одной планете с нами рождаются такие упыри. Но рано или поздно он свою кару получит, и я надеюсь, она будет заслужена. Я очень на это надеюсь. И это дает мне силы жить. Потому что, кто не знает, у меня инвалидность второй группы, у меня очень большие проблемы с сердцем. Но вот мне дает силы жить это ненависть, злость и ярость, которая возникла после 2014 года к упырю, который постоянно ищет людской крови. И самое страшное, к сожалению, что он ее находит, ему это удается. В Украине, конечно, он поперхнулся, и надеюсь, что и удушится от этого. Очень сильно надеюсь, в это верю. Слава Украине! Сел перекурить. Вы пока понаблюдайте за красотой, за рекой. А у меня вот мысли все-таки меня посещают. Как можно проходить мимо того, что сейчас происходит в Украине,
как люди могут спокойно с этим жить и обходить это все так стороной, мол, мы за мир. Здесь не за мир идет речь. У человека нормального в сердце, в душе, в его чаяниях, в его позывах его души нет желания убивать. И если человек провоцирует убийство и убивает людей сотнями тысяч, вы задумайтесь над этой цифрой, сотнями тысяч. При этом говорить фразу «мы за мир», боясь потерять там каких-то подписчиков. Оп, есть поклевочка. Это меня, честно говоря, очень сильно бесит, такая позиция. Я тоже ценю своих подписчиков, но как бы я их ни ценил, тех, кто поддерживает режим Путина, еще один результат корпения, так сказать. Приятно, увидели еще одну поклевочку. Вот она застряла. Ну, все. Беги. Так. Продолжу свою мысль, да, про подписчиков, про «мы за мир» и все остальное. Любой нормальный человек будет за мир. И это можно даже не произносить, а сказать прямым текстом, что Путин хуйня, бояться этого сказать. Это для меня, честно говоря, неприемлемо. Тем более, зная людей и понимая, о чем я говорю, это не те люди, которые живут с Ютуба, скажем так. Это бесит. Бесит. Так что о рыбалке будет с политикой. И моя политика одна. Я четко за смерть оккупантам, за максимально возможные кары земные и небесные человеку, который развязал эту войну. И при том же эта война, она подлая, мерзкая. Ну, любая война подлая, мерзкая. Я имею в виду, бомбят мирные города, прилетает по гражданскому населению. И это все делается под эгидой освобождения. Даже сейчас уже непонятно, какая эгида там. Пробуем еще раз подсадить вот такой попкорнчик. Все-таки с ним как-то повеселее стало. Ого. Играюсь я с дистанцией. То есть на точку рыбу все равно поставить не удается, потому что она здесь единичная. То есть это не стайки ходят. Собрать ее тоже у меня не получилось сегодня, к сожалению. Но поклевки видим. Это уже неплохо. Счетчик рыбы. 4. Решил подрезать немножко кукурузки. Тоже так порционно подбросить. Может быть, ей будет
вкуснее так жить. Доброго улова. Да, спасибо. Ну что-то с уловом. А нет ничего. Да, 4 вот таких вот рыбы за целый день. Иногда это гуляют так. Я летом. Иногда неплохие уловы. Я летом был прошлым. Взял там лещика хорошего, такое там, плотвичка, ну такая, что не стыдно взять. А в том году, я так и не помню, что проплыло. Метра 3 длиной. Ого. Только вот эту спину видел. И как будто, я так не понял, или что-то у него на спине, что за рыба, что за... Ну, рыбина была. Не это. Дельфин может какой-то. Хотя откуда они здесь? Что может быть? Всего доброго. Вот такие красавцы проплывают мимо. Ну и самое главное, когда видишь такую красоту, еще между тучек проходит солнышко, проблескивает, пробивается. Это не может не радовать. Опять же, азарт присутствует по-любому. Конечно, когда есть клев, азарт. Более яркий. Но пока вот можно полюбоваться такими лебедями. Ну что, дорогие друзья, на этом, наверное, мы будем завершать сегодняшнюю рыболовную сессию. На счетчике у нас 4 рыбы. Размер вы видели. Но самое главное, что побыли на свежем воздухе, подышали, увидели речку. Так сказать, сезон рыболовный 2023 открыт. Это самое главное, так сказать. Это радует. До следующих встреч. Подписывайтесь на канал. Я снимаю видео для вас. Вы все для меня дороги. Всех вас обнимаю. Всего доброго. Встретимся на канале Рыбацкая беседка.